В конце февраля этого года сотрудниками уголовного розыска областного управления национальной полиции в Одесской области и сотрудниками Коминтерновского розыска было зафиксировано ряд правонарушений, которые совершались водителями-перевозчиками, которые осуществляли частный извоз в основном женщин. И в ходе перевоза их с Одессы в сторону Березовского района осуществляли грабежи и разбой нападений в отношении этих женщин забирали мобильные телефоны личные вещи сумки вплоть до предметов одежды в начале марта этого года совместными мероприятиями был задержан человек который совершил данные данные правонарушения задержали его прямо на по горячим следам Тогда, когда он подобрал женщину в районе э, выезда с города Одессы и в районе Свердлова, оставил ее, высадил ее из машины и оставил ее без личных вещей, а сам продолжил дальше свой путь. Э, сотрудниками уголовного розыска э, данная женщина была обнаружена. Первая жертва преступления, опять же, со слов водителей, э, женщина села в его автомобиль тогда, когда она останавливала частных извозчиков для того, чтобы доехать с села. Данный человек был остановлен, приглашен в Коминтерновский отдел полиции, и в ходе осмотра автомобиля были действительно обнаружены личные вещи данной женщины. Водитель оказался 32-летним жителем Березовского района, который действительно признался и в совершении февральского разбойного нападения на женщину когда жительница села Каиры Коминтерновского района, получив телесные повреждения, была принудительно выдворена с этого же автомобиля, а правонарушитель уехал. В настоящее время проводятся следственные действия, проводятся дальнейшие мероприятия и устанавливается принадлежность данного лица к совершению других подобного рода преступлений. Я с работы сегодня на новой линии, на линии взял, стоял, тормозил. Женщина, девушка, как взял, куда перед нами стояли, приехали, приехали, не доезжали, до сверху, заехали там, где это, заправка разрушена, вышла, разделась, кто-то туда, что-то, ну, почему потом-то потом, -то, мы пошли в сторону это с здание здания, заправки вышедший за ней, когда она зашла, вступила туда, я вернулся в машину машиной и уехал. И уже в Кометенове, э, Да его обогнала меня, и я не понял сразу, ну, ты с я ехал, а и, ну, полиция то есть, остановила ее в Кометенове. Ты брал у нее какие-то личные вещи? Да, там в, в, машине была ее сумочка, и, и, и куртка. Вот, ну, верхняя одежда. То есть. Ты знал, что у тебя вещи ее в машине остались? Я знал, что у меня вещи в машине. я выехал на трассу, и я видел, что Михаил, я уже знал, что выехал. Не Ну, ну, в общем, поехал дальше. Подобного рода ситуации уже у тебя были? Были, да. Один раз. 20 числа. В февраля? Февраля, да. 20 числа. Ну, вы понимаете, что сейчас э, раскаиваетесь, нет? Или, или бы совершили да, бы да, еще да, раз. Если бы дали мне пистолет, я бы застрелился без, вообще без, без единой мысли. Я расстаюсь, у меня двое детей, я да. не смогу. Если это узнает жена, мама, папа, я просто я не знаю, куда мне деваться и что мне делать. Просто я хочу перезвонить. Thank <laughs> you.